для того, чтобы песню назвать гимном, это должен Верховная Рада принять, короче, там ее, президент подписать. Ну, В Ну, отнес. Ну, до сих пор, зато мы много раз ее на Майдане успевал. Эта песня действительно, она называется два для названия. «Иисусу славу» или над Схилом Поэтому давайте заспеваем его разными я люблю Украину, честно. У меня половина крови украинская, половина там разные другие. <свят> Немецкие, все, там намешано много, но поэтому мне очень легко любить и понимаю я многих людей разных. Но очень, когда я увидел то, что происходило, когда я увидел, как люди гибли, там, меня ёкнуло, я впервые почувствовал, что у крови, оказывается, имеет голос. Оказывается, голос крови есть там, да? Ох, ёкнуло меня. Поэтому я, я люблю Украину, я хочу, чтобы этот народ, я знаю, что народ, если начнет поклоняться Богу, то придет, придут все благословения, которые Бог обещал. Он сказал, я приду и исцелю вашу землю. Когда народ, именующийся именем моим, все-таки Украина не мусульманская страна не буддийская. Она христианская страна. Поэтому а? давайте а? действительно будем делать так, чтобы сейчас, видите, Европа заснула, и Бог будет их через мусульман. Я вам серьезно говорю, это Бог их будет. Там христианство, оно уже почти, оно уже все в склепах. Вот. Христианство должно воскреснуть. Воскресный должен Христос в каждом сердце, в каждом городе. Аминь. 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 И не дай Бог, чтобы он у нас тоже вот в этих только в склепах остался Мы будем славить живого Бога И мы живая церковь живого Бога Мы живые Царственное священство Поставлено на этой земле Чтобы провозглашать Владычество нашего Господа Поехали Это играют Скрипачи Киевской консерватории Слава Богу! Ця земля так довго на це не чекала, коли ли неба, нема, теплий чистий дощ, коли сонце паде, порозгонить хмари. Убить несчастья, хтось І цей день нарешти до нас обірвався. Він приніс признал віру Світле майбутня, через свого сина Всемогутній батько нам дарує реки вічного життя Ісус. Сусу слава іна е, Україна, від України, щирими серцями, розкладайте сина, повірєний Бог від своїх крові розживав кайдани від достої слави. Jesus Kristus, Jesus ustá. Jesus ustá. Og á hetta, vat skulu við